Привет всем! Вот такой у нас получился камин, эконом-вариант. Ну и по бюджету и по занимаемой площади помещения. У нас тут комнатка всего лишь, ну сколько, квадратов 12, наверное, имеет. Маленькая комнатка. Ну и заказчику захотелось поставить камин в ней. Вот, у нас камин получился размером, ну, где-то 70 сантиметров вот, на 70. На 70. Это где-то пол квадратного метра. То есть 0,5 метра квадратных. Все по минимуму делали. У нас кирпичи. Эконом-вариант. Ну, калининградского этого производства. То есть в Калининграде выпускают. Такой вот тычок у него узенький. Ну и торец такой широкий вот. Вот. Внутри саму топку мы делали из огнеупорного кирпича. О, видно. Да, тут видно, тут даже часть зуба видна. Немножко. Без света плохо видно. Вот зуб начинался у нас. Вот. Что тут еще? Ну, между огнеупорным и облицовочным кирпичом мы оставляли зазор. Зазор делали. Так. Здесь вот зазор у нас тоже был. Мы его замазали высокотемпературным герметиком. Ну, эластичным. Он эластичный, кстати. Здесь есть герметик, который не эластичный, то есть он твердеет, а этот эластичный остается, и он высокотемпературный. То есть, если тепло будет, ну, расширяться, сужаться, вот здесь трещина не пойдет. Вот так вот. Ну, нашли такой герметик. Недорогой, кстати, я удивился. Недорого стоит. Вот, что тут еще рассказать? Ну, вот у нас так вот арочку сделали небольшую. Ну, все по минимуму, по минимализму, так сказать. Так как и бюджет этого камина тоже очень маленький. Мало мне денег за него дали. Ну, в общем-то, я и, ну, как бы, не из-за денег больше его делал, а из-за того, чтобы новый видеоролик снять. Так, мы ступеньками здесь эту всю штуку обошли. Здесь тоже немножко плоское место оставили, чтобы мало ли что, декор какой-нибудь ему сюда повесить или что-то еще. Так, ну, у нас тут еще труба была. Вот, кстати, решеточка. И тут колесико. Там он лопасти ходит. Видно их? Закрываются, открываются. Где-то нашел такую решеточку. Вот. Она снимается так вот. Там у нас труба вот с радиатором, с ребрами радиатора, как радиатор, вот, для большего теплосъема. Вот. Выше у нас заслонка стоит. Вот тут у нас заслоночка стоит. Так как рычаг у заслонки он маленький, он короткий оказался, пришлось отверстие вот это оставлять, чтобы его можно было повернуть заслонку. Вот он легко поворачивается. Ну а здесь он, наверное, что-то повесит, типа декора какой-нибудь, картину или что, я не знаю, что тут надо закрыть это отверстие просто и все. Ну, заслонка короткая, рычаг оказался, ну, что сделаешь. Можно было бы нарастить, но что-то никто не захотел наращивать. А мне тоже это неинтересно делать было. Вот, ну, конечно, тут решеточка такая интересная. Вот. Ну вот у нас тут было, купили гранитную плиту. Она 1,20 м на 60 сантиметров была. Ну, толщиной 2 сантиметра, с торца 2 сантиметра. Так как мы имеем опыт работать тоже с гранитом, и вот с одного листа получилось у нас так вот две таких вот столешницы, так сказать, вот такие вот. Торец пиленный, мы его заполировали, он блестит как у яйца, ой, как у кота блестит. Короче, вот здесь тоже торец, фасочка, все сняли, инструмент есть, алмазные эти полировочки. Вот так вот все. Так, что тут еще рассказать-то? Ну дымоход у нас, да, ну, где-то на роликах у меня там есть, был я еще, выложил после этого ролика там, промежутками. Дымоход у нас вот такой вот, обыкновенный. Вот такой вот. Вот такой дымоход у нас. Заказчик не захотел здесь крышу дырявить. Ну, чтобы из кирпича сделать дымоход. И пришлось зигзагами, вот так, зигзагами сюда, он идет наверх, идет зигзагами. То есть каждый зигзаг это потеря тяги сразу же. Ну, вот так вот. И высота там не очень большая. Но тяга у нас нормально получилась. То есть не дым,
ни огонь, даже если просто дымит что-то, сюда не идет. Допустим. Ну, вообще, я уже, по-моему, поджигал его там, где-то на камере есть. Там. Вот, то есть сюда не идет, ничего здесь не коптит. Все нормально, все отлично. Уже жгли тут все это хозяйство. Вот. Что еще рассказать, что рассказать? Ну там вот наверх не стали делать. Там положится тоже какая-нибудь плита. Сейчас я залезу. Какой-нибудь термоизоляционного материала. Сюда становимся. На гранит прям вот лезем прям сюда. Вот сюда вот положится плита. Кстати, там можно внутри посмотреть. Сейчас еще выше залезу. Вот так вот выше залезем. Можно посмотреть, как здесь и все. Вот она труба. Идет без утепления труба, переходит в загиб с утеплителем и пошла на улице с утеплителем труба. Понятное дело, для чего, чтобы конденсат в трубе не образовывался и все остальное в этом роде. У нас заслоночки, рычаг виден. Вон там ниже видны эти ребра, как их называют-то, радиатора нижней трубы. Вот. Вот так вот. Здесь у нас просто крышка ляжет теплоизоляционная, чтобы потолок не греть. Вот. А здесь будет у нас по периметру щель, под крышкой оставится, чтобы воздух горячий оттуда выходил, отталкивался от крышки, крышка будет с нависанием и сюда как бы циркулировался. А как еще? Что тут придумать-то, я даже не знаю. Может, кто знает, пусть подскажет тогда, что делать. Сделать можно тут заказчику. Потому что это остальное, это его работа осталась. Я и так тут попахал немножечко. Вот так. Все вот так вот так вот. Здесь можно на камин и так смотреть, и так смотреть. Там все время топка. И как бы комната маленькая, как он по расчетам, обзор будет вестись вот отсюда. Здесь будет диван. Грубо говоря, даже можно будет обжечься. Растапливать пробовали, все нормально, тяга нормальная. Так. Ладно. Наверное, закончу на этом обзор камина. Я не знаю, что еще сказать. Просто вопросов не было по поводу камина. Все, ставим палец вверх. Всем пока. Ну вот что у нас получается потихонечку. Такой вот камин. Чик. Каминчик. И тут начали уже это потихоньку выкладывать всю фигню. Сверху. Вид. Сверху. Продолжим. Костерчик наш горит. Вот так он горит. Красиво горит. Ну не нужна же коробка? Деревья все надо. Да? Ну-ка, покажи. Да я хотел, как она будет гореть. Ай-яй-яй, горячая.
каминчик горит. Но дальше будет что-то подобное. Сейчас пильнули. Потом заполируем все это хозяйство. Фасочку снимем. Будет блестеть. Вот это не полировано, это распил. Ну, углы сняли. Напряжение было здесь на углу, да и так симпатичнее смотрится. А это он как раз отгрызок сюда вошел. Это у нас радиатор. Мы его обложим, этот радиатор, и вентиляцию туда поставим. Это вентиляция будет. Видишь, у нас вентиляция-то. Ладно, потом покажу. Полировка изделия. Окончательная, финишная, сотка, 3000-я, 1500. Это тоже окончательная полировка. Можно полировать циркониевыми, но они быстро износятся, изнашивается он. Но они очень хорошо тоже берут гранит, вообще отлично. Горить